Здравствуйте, меня зовут Александр Гасников. Я работаю в Московском физико-техническом институте. И сегодня я хочу прочитать вам лекцию о распределенной оптимизации. Это большая область современной оптимизации, поэтому, наверное, мы только введение сегодня сделаем некоторое. То есть моя задача скорее увлечь вас этой областью, нежели рассказать какие-то прям совсем современные результаты. А структура лекции такая, что мы начнем с централизованной оптимизации на примере задачи распределения ресурсов. Это очень популярная и достаточно простая задача. А потом будет сравнение, в основном отличие централизованной и децентрализованной оптимизации. А потом мы это отличие постараемся продемонстрировать на примере задачи о консенсусе. И подробнее поговорим о том вообще, зачем нужна децентрализованная оптимизация, почему недостаточно централизованной. И в конце мы рассмотрим децентрализованный градиентный спуск как пример одного из алгоритмов децентрализованной оптимизации, собственно, с которого много чего и идет. Начнем мы, с задачи распределения ресурсов. Задача формулируется таким образом. Пусть руководство города владеет N пекарнями. Затраты ИТ пекарни на выпечку XIT тонн хлеба в день равны FIT от XIT. Естественно, это монотонно возрастающие функции. Чем больше хлеба мы хотим выпечь, тем затраты должны быть больше. Кроме того, они выпуклые, но это просто означает, что каждый новый выпеченный хлеб дается, во всяком случае, начиная с какого-то момента, все, с большей, сложностью. То есть просто ограничение производственных мощностей есть. Задача руководства города, которое обладает этими N-пекарнями, заключается в том, чтобы производить каждый день не меньше, чем C большое тонн хлеба. Чтобы накормить жителей города, которые нуждаются каждый день в C большое тонн хлеба. А напомню, каждая пекарня производит XIT тонн хлеба. Но тогда возникает степень свободы, потому что надо произвести C тонн хлеба, не меньше, чем C тонн хлеба, а это можно распределить по-разному, то есть производство организовать таким образом, что, допустим, все сделает первая пекарня, или там больше половины сделает первая пекарня. А может, это неправильно. А это, естественно, как организовать, зависит от того, какие затраты у разных пекарен. И понятно, что руководство города старается минимизировать суммарные затраты своих пекарен, чтобы достичь этого показателя в C тонн хлеба, но при этом наименьшие затраты понести. Вот такая задача. Как организовать производство на этих пекарнях, то есть, по сути говоря, сколько производить на каждой, так, чтобы суммарно то, что было произведено, было бы не меньше, чем C тонн, можно считать равно C тонн хлеба, но при этом затраты, которые при этом все понесли, все пекарни в сумме, были бы минимальны. Вот такая задача, называется это задача распределения ресурсов, она много где возникает. Это просто одна из интерпретаций данной задачи оптимизации. Мы ее будем называть задача со звездочкой, точнее, просто задача-звездочка. И математически она формулируется как задача выпуклой оптимизации. Функционал имеет вид сумма FIT и XIT, то есть это суммарные затраты всех пекарен. И, есть ограничения. Ограничение заключается в том, что надо произвести хотя бы C тонн хлеба. На самом деле здесь можно заменить неравенство на равенство, то есть равняется C, но для общности я пишу больше либо равняется, чем C тонн хлеба. Естественно, каждая пекарня должна производить неотрицательное число тонн хлеба. Это естественное ограничение. Решение этой задачи мы будем обозначать X со звездочкой IT для IT пекарни. Это одна постановка задач. Теперь другая постановка той же задачи, точнее, другая интерпретация. Предположим теперь, что у каждой пекарни есть свой собственник. Прибыль, которую получает этот собственник, можно посчитать, исходя из написанной формулы, то есть это выручка минус затраты. Выручка — это цена, по которой он продает хлеб, умноженная на объем того хлеба, который произвела эта пекарня. И из этого вычитаются затраты, которые пекарня понесла. Все это, естественно, в денежном эквиваленте делается. Мы смотрим, какая итоговая прибыль. Задача собственника этой пекарни заключается в том, чтобы производить столько хлеба при заданных ценах на хлеб, чтобы прибыль была, естественно, наибольшая. То есть мы же считаем их рациональными, разумными. Вот такая задача у каждого собственника. У каждого собственника своя задача.
И важно, что каждый собственник знает, естественно, только свою функцию. То есть он знает свой производственный процесс, и он может для себя решить свою задачу. Вот эту задачу он решит, ну и произведет столько хлеба, сколько считает нужным производить при заданном уровне цен. Давайте считать, что этот уровень цен теперь выставляет руководство города. То есть есть собственники у этих пекарен, и есть руководство города, которое говорит, устанавливает цену, по которой хлеб должен продаваться, ну, естественно, покупаться. В зависимости от того, как эта цена выставляется, ну, столько производят эти пекарни. Теперь задача, значит, руководства города выставить цену таким образом, вот эту цену, таким образом, чтобы то, что предприятия произвели, как раз соответствовало тому объему, сколько вот хочется потреблять, сколько хочется, чтобы накормить город, производить. Это С большое. То есть у нас по-прежнему С большое фигурирует как некое число, характеризующее потребность населения этого города в хлебе. Ну, значит, цена должна быть такой, чтобы излишки не производились, ну и чтобы меньше не производилось. Значит, надо P выбрать так, чтобы сумма икситая от P равнялась C. Та цена, которая удовлетворяет этому условию, она называется равновесной. И вот замечательно то, что выставляя такую цену, руководство города одновременно решает исходную задачу, которую я приводил на предыдущем слайде. Называется это вальрасовский механизм нащупывания равновесной цены. То есть вот такая вот процедура, когда есть собственники, они эгоистическим, но рациональным образом устанавливают тот объем производства, который для них оптимален, ну а государство управляет ценами таким образом, чтобы то, что было произведено, соответствовало бы той потребности, которая есть. Давайте рассмотрим более подробно механизм нащупывания равновесия. Предположим, что руководство города устанавливает цену таким образом, как написано на этом слайде. То есть оно имеет некий отрезок, имеет какое-то свое представление о том, где должна лежать истинная цена. Вот. И в зависимости от того, что случилось, вот оно выставило какую-то текущую цену, и случилось, что может случиться? Либо было произведено хлеба больше, чем нужно, либо меньше, чем нужно хлеба было произведено. В зависимости от того, что именно случилось, руководство города корректирует цену таким образом, чтобы этот диапазон либо уменьшился, ну, так как написано вот на этих формулах, то есть корректирует его в одну сторону или в другую сторону. И каждый раз отрезок, который определяет, где лежит неизвестная цена, он будет на каждой итерации в 2 раза короче. Таким образом, итерационный процесс все конкретнее и конкретнее указывает нам на ту самую равновесную цену. Значит, получается, что вот эта процедура, которую я сейчас описал, это есть некоторая численная процедура действительно решения исходной задачи. Потому что мы уже отмечали, что если мы найдем равновесную цену, то тогда, получается, мы найдем и решение этой задачи, исходной задачи о распределении ресурсов. Найдем, потому что мы знаем икситое от P. А теперь вопрос, при чем здесь вообще распределенная оптимизация? Вот я рассказал какую-то задачу, рассказал некую процедуру нащупывания равновесия, и возникает вопрос, ну и что, ну и где тут распределенная оптимизация? А вот где. Если предположить, что функция f(it), итая функция доступна на итом узле, и только, то эту процедуру можно организовать таким образом, что центр, мастер-нод, центральный узел, это и есть руководство города. Оно сообщает всем остальным узлам, собственникам предприятий, цену. Они, собственники предприятия, решают ту задачу, которую вы видите на слайде. Каждый решает параллельно свою задачу, делает некоторые вычисления. Сделав эти вычисления, они обратно посылают икситое от P, катая. То есть ПК-то они получили, а обратно посылают икситое от ПК-то. Значит, соответственно, руководство города, центральный узел, собирает всю эту информацию от них, резюмирует ее, вычисляя сумму, и сравнивает это число с тем, что он хочет, а хочет он С. В зависимости от того, больше это С или меньше это С, он корректирует, соответственно, ту цену, которую он выставляет. Ну, выставляет он среднеарифметическое из отрезка, который вот характеризует неопределенность, текущую неопределенность в этой цене. И та процедура, которую я сейчас описал, это просто на самом деле процедура метода деления отрезка пополам для так называемой двойственной задачи. Я думаю, это будет ключевым объяснением того, откуда эта процедура появилась. То есть это метод деления отрезка пополам для двойственной задачи исходной. Важно
понять, все ли исчерпывается вот такой вот архитектурой централизованной, когда есть центральный узел, он собирает информацию от других узлов, делает какие-то вычисления, обратно им посылает, а они делают какие-то вычисления, ему посылают, и вот так вот они коммуницируют. Ну, ведь в такой архитектуре наверняка есть какие-то недостатки. То есть почему этим бы не ограничиться? Ну, во-первых, потому что от этого центрального узла требуется достаточно много каких-то нетривиальных предположений требуется сделать. Ну, например, что он одновременно может обслуживать очень много узлов, если у него очень много тех, кто хочет с ним коммуницировать, значит, он должен как-то быстро это все обрабатывать, иначе те будут ждать в очереди. То есть, когда один обрабатывающий центр, ну, потенциально есть риск возникновения очередей. Кроме того, ну вот, например, если что-то случается и какой-то из узлов выпадает или меняется, значит, способ взаимодействия, то такая жестко предписанная структура взаимодействия, она не очень хороша, потому что все зависит от этого центра. Ну, мало ли что случится вот у этого центра. Он перестанет адекватно работать. Если бы система была какая-то более устойчивая, ну, например, это система дронов. Один дрон выходит из строя, ничего страшного. Ну, то есть другие начинают выполнять его функцию. Они, например, мониторят местность, снимая какие-то картинки, обмениваясь информацией, пытаясь воссоздать какую-то картину. Но если все завязано на центр, и он выходит из строя, ну, они, естественно, ничего не создадут. Вот, поэтому, конечно, хотелось бы здесь как-то диверсифицировать вот эти вот риски и в целом научиться решать задачи оптимизации такого же типа, как только что рассмотренная, но уже как-то в более общей архитектуре. Вот чтобы пояснить отличия того, что называется децентрализованная оптимизация от централизованной, давайте рассмотрим конкретный пример задачи о консенсусе. Значит, есть некая сеть, ну, в данном случае в централизованной архитектуре, значит, есть мастер-узел и те, кто исполнители. Они все связаны с мастер-узлом. Значит, исполнители имеют какие-то числа, ну, хранят какие-то числа, и задача посчитать среднеарифметическое этих чисел. Исполнители посылают свои числа в мастер-узел, мастер-узел вычисляет среднеарифметическое и обратно посылает всем исполнителям это значение. Все после 2 итераций знают среднеарифметическое. Ничего хитрого, все достаточно просто. Теперь, что такое в децентрализованной архитектуре вот это решение этой задачи? Вообще, что такое децентрализованная архитектура? Это такой способ коммуникации, обменом информацией, когда я, узел, взаимодействую только непосредственно со своими соседями по сети. То есть есть какая-то сеть, граф, и я могу послать сообщение и получить сообщение только непосредственным соседям. Это важно, то есть я не могу послать кому хочу, я могу только с непосредственным соседям. Это первое ограничение. Второе ограничение, что процедура коммуникации должна быть в каком-то смысле симметричная. То есть правила, если угодно, программное обеспечение, которое ставится на каждое устройство, на каждый узел, должно как-то одинаковым образом работать, и способ взаимодействия должен быть одинаков, чтобы не изобретать велосипед для каждого отдельного устройства, и была какая-то взаимозаменяемость. Вот. И, собственно, в децентрализованной архитектуре процедура взаимодействия теперь уже выглядит сложнее. Мы, в принципе, не можем идеально посчитать среднеарифметическое, но давайте это проговорим подробнее. Вот у нас есть конкретный граф 1, 2, 3, 4. Ну, можно сказать, вычислительная сеть. Каждый узел хранит какое-то свое число. Давайте это число называть xit. Это число, хранящееся в этом узле. Вот. Давайте рассмотрим итерационную процедуру. Эта процедура подразумевает корректировку текущего представления о среднем арифметическом, исходя из общения с соседями. Принадлежность к соседнему узлу означает, что ребро ИЖ принадлежит графу. Вот это записано как ИЖ принадлежит Е. Е — это множество ребер графа. То есть я суммирую некоторые невязки, которые здесь написаны, xg от k минус xi от k, с некими весовыми коэффициентами. Что это означает? Ну, по смыслу довольно понятно. Вот у меня есть представление об объекте. Я думаю, что этот объект вот такой. Я спрашиваю своего соседа: а ты что думаешь об этом объекте? А он говорит: а я думаю, этот объект, это вот среднеарифметическое, оно больше. То есть его xg от k больше, чем мое xi от k. Значит, эта разница xg от k минус xi от k, она больше нуля. И я в зависимости от степени влияния моего соседа на меня корректирую на новые итерации свое представление о среднем арифметическом, исходя из вот этой поправки. То есть я спрашиваю каждого соседа по своему графу, что он думает о среднем арифметическом. Ну а что он думает? То, что у него сейчас какое представление есть, таким он и делится. Вот он делится со мной, и я корректирую свое представление, исходя из представления соседей. Но то же самое делают они. То есть такая симметричная процедура. И вот эти коэффициенты c и g,
Очень важно, чтобы они были симметричными, то есть степень влияния была одинакова. Насколько мой сосед на меня влияет, настолько я на него влияю. Вот при этих условиях такая процедура, которую я описал, она сходится к консенсусу, то есть она сходится к среднему арифметическому всех этих чисел. То есть на самом деле это то, как реально происходит исследование процессов, например, формирования общественного мнения, много чего. То есть это известные консенсусные процедуры. Конкретная процедура, которую я описал, называется процедура метрополиса, просто потому что С изжитое так выбирается, как здесь написано. Это не единственный способ, естественно, выбирать С изжитое. Но допустим, если так выбирать, будет некая процедура, которая, на практике довольно эффективно сходится, довольно быстро сходится к консенсусу. Но она сходится, не к точному консенсусу, а после какого-то количества итераций мы будем близки к консенсусу. И после еще большего числа итераций еще ближе. Но мы не достигаем в точности полной информации о том, что у всех среднеарифметическое доступно. И тогда возникает резонный вопрос, а зачем вообще все это нужно, если так получается, что консенсус, вообще говоря, недостижим, то есть мы просто можем к нему приближаться, но так, что каждый узел узнает точно среднеарифметическое, такого нет, только в пределе. Нужно это за тем, что в действительности та процедура, которую я сейчас описал, эта процедура, она допускает в том числе, что граф меняется. То есть вы можете работать с этой процедурой на сети, ребра которой со временем появляются, исчезают. И это очень важно, потому что многие задачи, когда мы говорим о, например, какой-нибудь беспроводной связи, где важно расстояние до того объекта, кто там твой сосед, это расстояние может меняться, те же дроны упомянутые. И просто неизбежно возникают ситуации, когда мы ничего другого сделать не можем, просто как считать, что все меняется. И как тогда действовать? Эта процедура, которую я сейчас описал, она не чувствительна к тому, что все меняется. То есть она продолжает сходиться, то есть эти правила описаны, все. У меня есть правила опроса соседей, правила обработки информации от соседей. Так, у каждого узла, это установлено в каждом узле, все это работает, все это живет независимо от этих всяких изменений. И это очень важное, обстоятельство. Я бы хотел продемонстрировать, как эта процедура консенсуса, которую я только что обрисовал, как она сочетается с процедурой уже другой, оптимизационной процедурой, градиентным методом, который ищет решение задачи оптимизации. То есть, сочетая эти две идеи, мы, собственно, и предлагаем так называемый децентрализованный градиентный спуск, децентрализованный алгоритм поиска минимума выпуклой функции. Или просто поиска минимума некой функции. На этом слайде вы видите процедуру, предложенную Каши, которая называется градиентный спуск. Это движение по направлению наискорейшего убывания, по направлению антиградиента. Внизу слайда вы видите пояснение, почему это движение будет действительно таким наискорейшим, потому что направление антиградиента — это направление наискорейшего убывания. Отсюда и название. Одно из названий этих процедур — это наискорейший спуск, когда H подбирается еще специальным образом. Собственно, последний слайд, и последнее, что я хотел сказать, это конкретный пример алгоритма, децентрализованной оптимизации, построенный на базе этого градиентного спуска. Я напомню, мы рассматриваем задачу минимизации суммы. Такую задачу мы рассматриваем, как вы видите на слайде. Наша задача — понять, как именно распределенно пытаться решить эту задачу оптимизации. Чтобы это сделать, нам надо раздуть пространство, в котором происходит оптимизация. У нас пространство было n-мерным, каждое, x был n-мерный вектор. А мы теперь вводим m векторов, где m число слагаемых в этой сумме, и каждый из этих векторов будет тоже n-мерным. Первая строчка, которая на этом слайде, как раз и делает эту процедуру раздутия. То есть мы допускаем, что теперь аргументы у функции f и t x разные, то есть называем их x и t, но на самом-то деле они одинаковые, поэтому мы делаем ограничение x1 равняется и так далее xm. То есть мы перенесли что-то в ограничение, и это позволило нам задачу сделать, так называемую сепарабельную задачу получить. Дальше мы делаем следующее. Мы берем и используем градиентный спуск в каждом узле. То есть каждый узел просто запускает градиентный спуск для этой задачи. Забывая про ограничения. То есть ограничение x1 равняется xm, его нет. Мы забыли про него. Просто запустили градиентный спуск в каждом узле. Но проблема в том, что эта процедура,
она предполагает, что мы в каждом узле можем посчитать среднеарифметическое, а у нас же консенсус, мы не можем идеально посчитать, то есть мы только с консенсусной процедуры можем посчитать среднеарифметическое, поэтому вот это среднеарифметическое вот этих вот векторов, градиентов, чтобы его посчитать, нам надо в свою очередь запустить консенсус. Это делается, естественно, не точно. Значит, процедура консенсуса приводит к каким-то векторам в каждом узле, и вот каким она приведет, такие используются. Я поэтому использую здесь нижний индекс G. Он отвечает тому, что, вообще говоря, в зависимости от номера узла, такой будет среднеарифметическое. Ну, то есть оно все будет рядом с настоящим средним арифметическим, но у каждого узла оно будет какое-то свое. Но это не страшно. То есть если достаточно много сделать шагов консенсуса, такая процедура в целом будет сходиться и не сильно хуже, чем просто градиентная процедура. Ну и в заключении важно мотивировать и пояснить вообще, зачем все это. То есть зачем вот такие сложности, зачем пытаться решать задачи вот так децентрализованно, централизованно. И почему, например, просто не собрать всю информацию в одном узле? Ну, просто передать в один узел все функции и решать там задачу. Зачем надо обмениваться информацией? Но представьте себе, что у вас вот эти целевые функции — это просто квадратичные формы. Ну, то есть, так сказать, обобщение парабол. То есть вот такие x, ax, скалярное произведение. Где это матрица? Ну, если x имеет размерность 10 в 6, миллион компонент, то матрица будет миллион на миллион. Это терабайт. Если вектор мегабайт занимает, то матрица терабайт. И если вы захотите передать матрицу, то надо передавать терабайт. То есть, чтобы собрать в одном узле полное представление о задаче, надо передавать терабайты информации. Это непозволимая роскошь. Вот, поэтому, если решаются действительно большие современные задачи, то требуется передавать огромные массивы данных, чтобы все это собрать в одном месте. Это и по соображениям приватности, и по соображениям стоимости этой передачи невыгодно. Поэтому одно из объяснений, что просто пускай оно лежит там, где лежит, и мы будем обмениваться информацией, которая, можно обмениваться. Например, вот в данном случае просто этими градиентами. Но обмениваться градиентом не то же самое, что всю функцию переслать, потому что вся функция сильно дороже ее описания. Ну вот, собственно, это и есть, наверное, основное объяснение, почему надо использовать такие методы. Потому что собирать целостно задачу где-то в одном месте бывает очень дорого, либо просто запрещено какими-то соображениями приватности. На этом я хотел бы закончить. Спасибо за внимание.